Всем привет, вы на канале Toyhouse, и как вы видите, да, у меня на сегодня настоящий эксклюзив. Это Aorus Senat. Новиночка, ребята, от компании Технопарк, вот в такой вот в черной коробке. Пока что довольно-таки сложно найти, но я это сделал, нашел. Сколько стоит, где купил, все расскажу в видео. Обязательно смотрите. Ну, первое, да, хочется обратить внимание, это коробка, ну и сама модель. Вот выглядит в коробке, по крайней мере, довольно-таки прикольно. Мы сегодня с вами ее посмотрим с моделью от Диагостини, да, посмотрим размер, и совпадает, не совпадает. Кстати, многие спрашивают ширину модели, длину. Я тоже это сделаю для вас. Сегодня все измерю. Кстати, здесь у нас по-любому написан размер, наверное. 13,5 сантиметров стоит. Ну что ж, давайте открывать. Буду доставать все при вас. Как бы новиночка. Вдруг что-то здесь будет необычного и интересного. Но пока что из необычного это черная коробка и задний фон. Задний фон такой здесь, какое-то правительственное здание. Брусчаточка сделана. Ну, а-ля типа, я даже не знаю, что это. Но модель клевая. Она еще с блестками, с добавлением блесток. Вы посмотрите, как это все дело блестит. Класс. Очень-очень красивая модель. Технопарк прям молодцы. Честно. И да, вот это меня радует. Тоже здесь не надо отверточку. Здесь можно выкрутить вот это дело вот таким вот образом. Ну, по идее. Сейчас проверим. Да, все, я снял. Модель должна быть со светом, звуком, но что-то мне кажется, что навряд ли это будет у меня, потому что не вижу я. Да, нет у меня, видите, здесь получается заглушка стоит полностью. А как я хотел со светом и звуком. В целом модель довольно-таки симпатичная, с ровными, так сказать, углами со всеми, да, все на своих, так сказать, местах. Открываются передние двери и открывается здесь багажник. Капот не открывается. Еще раз показываю вам нижнюю часть автомобиля. Здесь у нас, значит, это все сделано по лицензии ФГУП НАМИ. В общем, ну, в принципе, это та организация, которая и разработала Aorus. Технопарк. Сделано в Китае. Ну, отсек для батареек, динамик, здесь все заглушено у меня. Есть инерционный механизм. Работает, да. Две мигалочки на крыше, красная и синяя, очень красиво. И, кстати, обратил внимание, что, скорее всего, они светиться не будут даже у светомузыкальной, так сказать, модели. У светомузыкальной модели, скорее всего, будет обычная крякалка или мигалка, наверное. Звуков, скорее всего, ну, может, будет, типа, уступите дорогу. Я так предполагаю. И все. Если у вас уже есть светомузыкальная, напишите, какие у вас звуки. Но мне кажется, что там будут просто мигалки, крякалка, соответственно, и максимум звук уступи дорогу. Передняя часть выглядит вот так. Очень классно, симпатично. Aorus Senat написано. Senat, логотип Ауруса присутствует. В общем, оптика вот пластиковая. Очень классно, красивенько сделано. Дворники сделаны вместе с лобовым стеклом, получается. Двери открываются здесь с рамками. Давайте откроем. И вот салон выглядит вот так вот. И, к сожалению, не прокрасили пороги и нет дверных карт. Ну, не прокрашиваются пороги. Это потому, что модель красится как бы в сборе сразу. Ну вот, в общем, вот таким вот образом она красится. И то есть пороги остаются у нас не прокрашены. С этой стороны выглядит вот так вот. Приборная панель, кстати, очень классно сделана, в принципе. Интересненько. Ну и все. На задних сиденьях там откинут подлокотник, что ли, я смотрю. Типа такого что-то. Ну, там сиденья особо не будут проработаны, так как есть инерционный механизм. Пороги с этой стороны не окрашены. Ну и открывается багажник. Сейчас попробуем открыть. Ух ты ж. А багажник, в общем, либо он только так открывается, либо у меня какая-то там, ну, типа поломки, не знаю, не поломки. Да, скорее всего, багажник открывается вот только так, потому что дальше, когда я начинаю открывать, тянется вот это заднее стекло. В общем, ну, открывается вот такая вот небольшая щелочка у нас получается. Сзади у нас, в общем, Senat. Aorus, также логотип. Оптика пластиковая. Выхлоп сделан. Ну, он просто прокрашен.
Ну и вот так вот это дело выглядит в таком раскрытом виде, соответственно. Ну, клево, классная модель. Есть даже антенка в виде плавника на крыше. Она прям из металла получается. Сама модель, как вы поняли, тоже металлическая идет. Теперь по размерам 13,5, как и заявлено. А ширина у нас тут есть широкое место. Получается, наверное, вот это 4,5, да. Ширина 4,5 и длина 13,5. Ну а теперь два ауруса вместе. Один у нас от компании Технопарк, а вот этот вот от компании Диагостини. В принципе, модели очень-очень похожи и даже близки по габаритам. В принципе, по детализации даже, в принципе, все схоже. Но от Технопарка модель у нас немножечко побольше. Прям немножечко, но все-таки больше. Итак, длина модели от компании Диагостини у нас составляет 13 сантиметров, а ширина одинаковая, 4,5. То есть по длине они немножечко различаются. Колесная база, в принципе, тоже одинаковая. Вот я не смотрю, вот здесь вот оптика у Диагостини менее, мне кажется, лучше сделана. Вот. У Технопарка прям здоровская фара проработана. Прям так клевенько. Можно еще вот так вот посмотреть. И это уже с лимузином, так сказать. В такой связке. Лимузин у нас тоже от компании Диагостини. Но я думаю, что Технопарк тоже выпустит и будет здорово. Тем более, если на коробке у нас заявлена еще одна модель. И думаю, вот такой вот арсенал они тоже сделают. Будет вообще шикарно смотреться все это дело вместе. Мне модель честно понравился. Я ставлю честные 5 баллов из 5. Клевая модель. Единственное, нет звука и света, но это вопрос уже к продавцу, а не к производителю. Приобрел я данную модельку, машинку в одном интернет-магазине. Цена составила 1150 рублей. Вообще они должны быть в свободной продаже, по-моему, в магазине «Детский мир». Ну что ж, ребята, вот такой вот сегодня видос. Если вам понравился, то с вас, конечно же, лайкос. С меня видос. Всем пока и всем добра.